Добрый день, я Константин Шаповалов, ведущий этого канала. Я хочу сегодня дать информацию о том, что у нас прошел, это сегодня у нас 20 июля. 2025 года прошел клуб коллекционеров живописи. Был практически полный зал. Вот, у нас очень большая галерея была, я не посчитал, но где-то около 50 работ была галерея. И были представлены такие художники еще советского периода, как Виктор Севастьянов, Матфей Борисович Коган-Шац, Борис Коган, Петр Коломойцев, ну и другие художники. Ну и также современные художники, это и мои работы, вот здесь они есть. Это и работы моей супруги. Кстати, вот эти работы они были на выставке «Крымская сюита». Приехали буквально а, неделю назад с Одессы. В Одесском музее Западного и Восточного искусства проходила выставка «Крымская сюита». Она была три недели, даже больше, около месяца, с 12 июня по 8 июля. Вот, выставка была вот почти месяц чуть-чуть меньше и вот эти вот работы про крым море крым они были на выставке крымская сюита вот сегодня также мы услышали доклад о григории Синыци, художник э, учителем которого был Байчук, расстрелянный диссидент, известный руководитель группы художников, в которую входил Виктор Зарецкий, Алла Горская. Вот и сегодня мы имели вот такую работу на обозрении и, естественно, слышали получасовый рассказ о Григории Сыныце. Вот то, что я хочу вам представить, этот клуб сегодня он очень хорошо прошел. Еще раз скажу, был полный зал, две работы я разыграл в аукцион с одного доллара. Вот эта работа э, Акварель, большая 50 на 70, Ивана Дзюбана, заслуженного художника Украины. А также небольшая работа Матфея Борисовича Когана Шаца, 52 года, 1952 года. Вот, обе они ушли с торгом, вот, с борьбой. И я поздравил тех людей, которые одержали победу. Вот, вот такой вот обзор у нас сегодня. І я не очікувала такого колосального обсягу корисної інформації. Це по-перше, і я не очікувала того, що взагалі у нас культурне життя є. Я маю на увазі лівий берег, тому що так, на правому березі у Києві відбуваються якісь заходи, а лівий він ніби запломбований. Це надзвичайно важливо. Я про це казала з перших років війни. Наскільки це важливо людям? Тому що зараз люди зневірені, залякані. Спустошені, виснажені. І, на жаль, немає їм системної підтримки такої, щоб вони відчули якийсь приплив сил. А це дуже важливо, тому що у нас в городу дуже виснажлива, дуже серйозна боротьба. І саме мистецтво, воно дає ці сили. мала також можливість підготувати доповідь про видатного українського митця Григорія Івановича Синицю. Для мене це було цікавим досвідом, тому що я сама не знала про цього митця, і завдяки клубу я отримала можливість більше дізнатися про його життя, історію і загалом про ХХ століття. Картини з цього періоду і знаходяться загалом в цьому клубі. Мені також дуже подобається в клубі, що я маю можливість не тільки слухати, а ще й доторкнутися, ну, мовно так очима, до цих витворів мистецтва, як, от, наприклад, з картиною якраз таки Григорія Івановича Синиці яку ми можемо побачити ззаду. Так? Люди мають можливість доторкнутися до мистецтва, почути історії. І за це я і ціную цей клуб, і через це я люблю відвідувати його. сегодня было очень приятно презентовать нашей публике, которая нашим гостям, историческое событие. Это ввод значит, самого полного рейтинга украинских художников. Это очень важное событие в культурной жизни Украины, особенно в это военное время. Рейтинг действительно это очень интересный инструмент, которым могут пользоваться наши художники, наши творцы, украинские творцы так, чтобы проявлялись их таланты, чтобы они могли расти, и чтобы их творчество оно было полностью сконцентрировано для украинского народа. Следующий клуб будет аж 15 октября, в связи с тем, что у нас в сентябре будет еще и международный кинофестиваль, где мы будем организовывать и участвовать в нем поэтому клуб переносится аж на 15 октября это будет воскресенье здесь на этом месте в этом зале всем спасибо за внимание до новых встреч если вам было интересно ставьте лайки подписывайтесь на канал пишите свои комментарии задавайте вопросы возможно я смогу на них ответить всем спасибо за внимание до новых встреч